Власть. Во все времена люди боролись за нее. Но есть ли победители в этой борьбе? В чьих руках сегодня на самом деле вся власть? Политики? Эти клоуны современности? До выборов они готовы сплясать под любую дудку избирателей. Но после корпорации они могут купить все, что угодно. Но при этом и их тоже рано или поздно может кто-нибудь купить.